Стекло почему-то лопнуло. Обнаружил, что одно из тех стекол, что я установил на окно в гараже, лопнуло пополам. Может, я не заметил какую-то микротрещину, или что-то сделал не так при установке. В общем, меняю его. Еще пару приемов по резке стекла в дополнение к прошлому видео. Разметку можно сделать не на стекле, а на столе. Это особенно удобно, если резать несколько одинаковых стекол. Маленькие элементы удобнее отламывать плоскогубцами, но нужно подложить картон, чтобы углы стекла не сыпались под металлом. И вот резка стекла уже проходит без ошибок и брака, а замена в окне занимает несколько минут, а не часов, как в прошлый раз.